Ну что, привет! Небольшой такой репортаж из снежного шторма. Сегодня 4 января. У нас восточное побережье завалило снегом. Нужно сказать, хорошая такая метель. Просто немножко сильный ветер. И детям радость. Школы, садики закрыты. Можно поваляться в чисто мягком снежке. Что интересного сказать? Машины практически не ездят. На все, что можно, цепляют ковши, чтобы отбрасывать снег. То есть даже мусоровозы и все машины. Даже кто-то на свои траки цепляет ковши, помогает разгребать снег. И что заметила прикольно, очень многие соседи, у кого есть машинки, чтобы отбрасывать снег, и лопаты, все выходят и друг другу помогают, очищают въезды и пешеходные дорожки. А мы с Платоном тоже почистили. Вот у нас такие сугробы большие. Не зря взяли с собой лыжные костюмы. Платон, тебе нравится погодка? Платон. Детям, конечно, счастье и веселье. Платон, погода нравится? Да. Классно в снежке валяться? Да. Машин, конечно, мало очень ездят, потому что все они ездят на всесезонной резине. И она, конечно, немножко скользкая. И, наверное, тяжело с парковками, потому что они везде почищены возле бордюров дороги. Но так смотрю, вон автобусы кое-какие ездят. Электрички и метро, конечно, сегодня с задержками. Но снег — это здорово. Настоящая зима — это классно, особенно когда не холодно, да, Платон? Не холодно? Снег не страшный? Красивый? Да. Белый? Да. Чистый, новый? Да. Можно кататься на санках? Да. Тебя засыпало, ты снеговик? Ты что, снежный тигр какой-то? Да. Барс снежный? Да, Пеппа. Белка? Пеппа. Пеппа? А разве твоя Пеппа так пищит? Да. Да. В общем, вот такая она Америка в снегу. Не знаю даже, если честно, как работают магазины сегодня, но чувствую, что, наверное, там не очень много людей и полки немножко пустые, потому что обычно, когда снег, они все выгребают. Ну, вот такой вот мини-репортаж на 2 минутки из снежного шторма, из Америки, из Нью-Йорка. Да, Платон? Вот, смотрите, видите, какой порыв ветра? Вау! И все вот так занесло. Но я люблю такую погоду. В общем, всем пока. Как здесь все сегодня пишут, stay warm, stay safe. В общем, оставайтесь в тепле, оставайтесь в безопасности. Всех любим, целуем. Платон, маши пока-пока на канале. Пока-пока. Пока. Зря лыжные костюмы сюда взяли, не зря. Да, Платон? Сугробы, Платон? Мы тоже чистим дороги, да, Платон? Расчищаем с тобой дорожки?